Які перспективи має потенційна подільська об'єднана громада? Що або ж хто стоїть на заваді мешканцям, аби створити найбільшу ОТГ в області, яка б об'єднала 40 населених пунктів і понад 60 тисяч населення? Ці питання стали предметом обговорення під час семінару на Ради у Подільську, куди завітав децентралізаційний марафон? Ми зробимо все для того, щоб люди нас услышали і щоб вони... изъявили свое желание объединяться. Ведь только с этим, при этом, у нас появится полномочия. У нас сельские головы, сельские головы объединяются. Например, Великомихайловская э, громада, она объединилась с восьми сельскими советами и получила права таких же, как города областного значения. Як же не втратити шанс для місцевого самоврядування стати сильним і спроможним, отримавши реальні важелі влади, розповів консультант з правових питань Юрій Ямковой от на сьогоднішній момент действительно назрела ця реформа і е, неодвратимость, вона в принципі була видна всім спеціалістам. І, от, звичай, звісно, Латвия, Литва, это тоже бывшие э, республики Советского Союза, которые успешно прошли этот опыт, была предпринята э, реформа местного самоуправления. В чем она заключается? Первое, это э, изменения в Конституции, которые прошли уже определенный конституционный процесс на сегодняшний момент. Э, все эти э, положения уже готовы, прошли выставки Конституционного суда и ждут, так скажем, голосования в Верховной Раде Конституционным большинством. В чем заключаются основные моменты э, вот этой вот реформы? Значит, предполагается, что будет трехуровневая система местного самоуправления. Это область, район, громада. Казалось бы, так и было и раньше. Но важным моментом является то, что громада может быть объединенная. То есть это будет не одно село, а это может быть несколько сел, несколько городов. В том числе тоже такой формат возможен. И самое главное, что передача функций исполнительной власти, которые були на рівні району, на рівні області, ані перейдуть на рівень територіальних громад. За словами міського голови Анатолія Іванова, найбільше створенню громади заважає непоінформованість місцевих мешканців. Тож проект Пульс ще не раз завітає на північ Одещини.